Последнее уточнение всех деталей. Организаторы мероприятия хотят выверить все до последней детали. Где и как будет стоять транспорт, чтобы его было видно каждому участнику акции. Автомобили завтра представят не совсем обычные. Роскошные гоночные болиды будут соседствовать с искореженными в ДТП машинами. По задумке организаторов, такое жесткое прямое сравнение должно сработать. Водителям придется задуматься над своим поведением на дороге. И, возможно, увидев изуродованные куски металла, которые некогда были очень даже приличными авто, они поймут, выжав педаль газа до упора, они могут лишить жизни и покалечить ни одного человека. Аквафон, конечно, коммерческая организация, но такая злободневная проблема, как безопасность на дорогах сегодня, когда это превратилось в такую натянутую звенящую струну, болью, отражающуюся в сердце каждого из нас, мы не можем оставаться в стороне. И любая инициатива, любой посыл, который будет направлен на то, чтобы изменить эту ситуацию на дорогах, мы будем стоять рядом с каждым. Это тот инструмент, который мы сейчас выбрали как метод донесения той информации, которую мы бы хотели, чтобы завтра услышали те молодые люди, кто здесь соберутся. А мы надеемся, что придут именно те, кто для кого Дима сегодня во многом пример, лидер мнений. Да? Вот очень важно, чтобы они именно от него услышали, что культура поведения на дорогах, культура вождения, культура выполнения правил дорожного движения – это неотъемлемая часть их стиля вождения. В мире практикуется подобное, то есть в данном случае Дима выступает как спикер, как лидер мнений. Вот мы ждем, что он сумеет вот в этом диалоге, в неформальном, который здесь планируется завтра выстроить, вот они услышат его. Прогресс привел нас к тому, что мы стали счастливыми обладателями произведений автопрома, железных коней. Для кого-то это средство передвижения, для кого-то роскошь. Но всех владельцев автомобилей должно объединять одно незыблемое правило. На дороге все равны, и все отвечают не только за свою жизнь, но и за жизни других участников движения. К сожалению, культура вождения у наших водителей падает. Количество желающих проскочить, прорваться, поторопиться растет. Результат – более 3000 аварий за послевоенный период. Погибли 1549 человек, ранены 5916. Мы все прекрасно осведомлены о том количестве ДТП, которое происходит практически каждый день на наших дорогах. И это уже приобрело настолько масштабный характер, что угрожает вообще сохранности нашей нации. Вот. И, соответственно, руководство страны принимает все возможные усилия. Мы считаем, что информационная составляющая этих усилий должна быть расширена. И, соответственно, у нас родилась идея этой акции совместно с компанией «Аквафон». Одна из самых главных причин этих ДТП – это высокая скорость. Не сколько сама скорость, а неспособность не справиться. Возможно, конечно, мы не питаем иллюзий, что в одночасье ситуация изменится, но, как говорится, вода камень точит. Соответственно, это будет первый шаг. В рамках акции будет организована встреча с Дмитрием Гвозава и пилотами серии Midjet, которые расскажут, что такое скорость и во что она может превратиться в руках неопытных людей. Друзья, в этот четверг на набережной Махаджира у драмтеатра состоится акция «Вместе против ДТП». Приходите и поддержите эту акцию. Не оставайтесь в стороне от этой проблемы, не будьте равнодушными. Давайте вместе решим эту острую проблему, стоящую перед нашим обществом. Начало акции в 14:00. Скажем «нет» беспорядку на дорогах. Цель проекта «Вместе против ДТП» – донести до всех. Будущее может иметь только то общество, в котором есть культура вождения. А нарушение правил неприлично и встречает всеобщее осуждение. И главное, ДТП уносит жизни наших детей, родителей и нас самих. Нисфарш Бабислан Джинджоли, Абхазское телевидение.